Из всего вышесказанного следует как минимум несколько важных выводов. Во-первых, Арусь в ту пору была органической частью Западной Европы, не Азии и не Орды. Изяслав-то не к Си Цзиньпину на поклон побежал, не к Хану Джанибеку в сарайной теле. Во-вторых, хотя, наверное, это даже важнее. В Руси тех времен никто не считал правителя земной реинкарнацией Господа Бога. На коленях перед ним не ползал и на брюхе тоже даже земных поклонов не бил. Это потому, что традиции народовластия... У русов украинцев были еще сильны. Это уже потом их надолго искоренили ордынцы московиты. А при Ярославичах народ имел право на восстание. И, как мы сами видим, пользовался им. Был князь, начудил, поднялся Майдан, до трех не досчитали, и нету князя.